себе машину, думал круче не найти. Откатал на ней неделю, сдохла мать ее идти. Машина, блядь, ломается, в нее бабло вливается, а как захочу продать, то не получается. Отвалился руль под вечер, а я несся 150. Раздавил в лепешку бабку и еще двоих ребят. Машина, блядь, ломается, в нее бабло вливается, а как захочу продать, то не получается. Я на дачу выезжаю, вот завелся наконец. Ближе к МКАДу подъезжаю и случается пиздец. Машина, блядь, ломается, в нее... Так, еще одна локация. Прошло 3 дня, ямка небольшая. Шло сюда, я уже не помню сколько килограмм, 15-20 холодного асфальта. Вот такая красота получилась. Уф.